Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Александр, компания Гражданина. Сегодня мы находимся в Полтавской области на выставке Битва агротитанов. Второй день нас немножко не порадовал. Прошел хороший дождь, но порадовал, я думаю, фермерское хозяйство. Много желающих ребят собралось, потенциальных наших клиентов, которые смотрят в сторону технологии инъекционного внесения по технологии Култан. Мы представляем немецкий завод КВД и сейчас хотим испытать, скажем так, в суровых условиях агрегат, когда почва переувлажненная, когда налипает на колеса трактора, налипает на подошву обуви и так далее. Мы хотим проверить, какое налипание может быть переувлажненной весной на полях, конкретно на нашем рабочем органе. Есть много конкурентов, которые делают рабочие органы по технологии Култан, но у них диск слишком широкий, идет большое налипание на иглу и идет вымеление. Немецкий рабочий орган по технологии Култан сделан таким образом, что ширина диска относительно ширины самой иглы. То есть налипание должно быть минимально. Ну, сейчас мы это проверим. Поехали! Мы кинули на навеску в плавающее положение. Сейчас трактор сделает круг туда-обратно. Приедет и посмотрим, какое налипание, есть ли оно вообще и так далее. Так, брызг я вижу пошел. Итак, друзья, мы видим, как на колеса трактора, на лип грунт, да. То есть в такую погоду в принципе никто не будет выходить на поле, работать по зимой пшенице. Вот, но, тем не менее, как бы мы решили провести жесткие испытания. Сейчас посмотрим на колеса инжектора. Сейчас мы сдадим назад, опустим рабочие органы, проедем 2 метра и посмотрим, как иглы полностью углубились в почву, либо нет. Потому как из-за того, что диск не сильно широкий, в любом случае будет какое-то налипание, но следующим заходом почве некуда будет налипать, она просто будет с диска уходить. Итак, друзья, мы видим, что на колеса трактора и агрегата а, на лип грунт, то есть в таких условиях, в принципе, категорически запрещено работать, вот, но на колесах инжекторных КВД мы видим, есть налипание, да, мы специально развернулись, заехали, проехали 2 метра, чтобы показать, что вымеление иглы ее нету то есть все равно игла заходит в грунт на полную глубину вот этот грунт который находится здесь на самом диске мы видим что он свисает то есть при дальнейшей работе он будет постоянно будет отпадать с диска будет налипать новый и так далее но конкретно вымеления не будет если бы здесь диск был как у большинства наших конкурентов широкий то в этом случае этот бы грунт налип бы и залепил бы полностью на всех иглах мы видим, что глубина сохранилась. То есть, вот видите, диск свободный, даже вот не вытираем. Вот. Везде все рабочие органы зашли на всю глубину. То есть, это говорит о том, что в таком случае технология Култан будет работать. Если будет вымеление, будет вносить всего там, на 1 см, там, либо на 2 см, то технология Култан работать не будет. Всем пока! С вами был Алексайн, компания Агрожиловня. Жиловня Рослин, Быстрат Азота.